Tai pradėkim nuo svečių komandos trenerių. Kaip vertinat rungtynes? Kaip vertinu, aišku, aš visada žinojau, kad Tauragėj mes šiemet labai 2 kartus sunkiai žaidėm ir savo vyrams sakiau, neišlošėm ne vienų rungtynių Tauragėj. Nu, ta komanda labai sunkiai visiem įkandama, tokia žaidžia futbolą tokį, kad tikrai su ja sunku žaisti. Aišku, futbolas to nenuspėjamas, kada tu įmuši įvartį 83 minutę ar 4, ten neatsimenu, 8 ir sugebė praleisti 90 per 2 minutės, tai jis to ir nenuspėjamas. Šiaip tai iš tikrųjų turėjo gal ir nubausti už tokius, už tokį, kaip sakant, nesugebėjimą maksimaliai susikaupti iki galo. Tačiau pratęsimas irgi buvo įdomus abipusiam tokiam progom. Aš galvoju, kad mes visumoje šiandien buvom arčiau pergalės, bet puikiai, kaip visada, su mums Šetku žaidė. Išgelbėjo keletą puikiausių momentų komandą ir teko mušti 11 metrų baudinius. Aš galvoju, gal patyrimas, gal biški didesnis pas jūs nuovargis nulėmė tai, ką mes laimėjom rungtynes. Papuolėme pusfinalį ir galvoju, kad sezono galas geras. Su kuo norėtumėt pusfinalį rungtyniauti? Aš norėčiau su Kaunu. Su Kaunu. Jo. Jeigu burtai suvestų, galvoju, kad su Kaunu būtų geriausias sužaisti. Tai gerai tada, ačiū svečiui. Давай, счастливо тебе. Как оцениваете игру? Ну, у нас были проблемы с составом, и вчера еще, вернее, позавчера у нас серьезнейшую травму на тренировке получил капитан Ригельскис. Это, конечно, тоже потеря огромная. И 3 основных игроков мы не досчитались. Конечно, у соперника в этом плане было преимущество, у них все игроки были здоровы, и они, скажем, и по карточкам никто не пропускал. Конечно, это где-то сказалось. Не хватило нам, наверное, чтобы выиграть в основное время, наверное, вот этих 3 футболистов, на мой взгляд. Это у нас ключевые футболисты не играли. Ирха, Пацевичус, Ригельскис. Ну, в целом, ребятам только можно поблагодарить за такой матч, отыграться в такой ситуации. Ну и вообще мы не дали им ничего сделать, в принципе. Хотя у нас очень много перестановок было, и даже это все отыграли на своем уровне, близко к своим возможностям. Ну, то, что закончилось по пенальтям, так. Я никогда не говорю, что это лотерея, все равно тут мастерство, где-то сказалось игроков, все-таки более четче они пробили пенальти, наверное, вот это решающий момент. Ну, а так еще раз хотел бы поблагодарить в первую очередь игроков, болельщиков за этот матч. Я думаю, как бы он все равно плюсовой для команды, все-таки мы играли с ведущей литовской командой. Но не сложилось, я говорю, в концовке в этой в пенальти. Ну, наверное, что нужно еще сказать? А тренировались бить пенальти? Тренировались. Но одно дело тренировка, тут очень такой спорт, тут психологический момент. Когда ты бьешь на тренировке, это одно. Я сам, будучи футболистом, был пенальтистом, и я знаю этот хлеб. Это непростое дело. Не каждому это дано, так скажем. Но было видно сразу, что Жаворонок и Мачулис неуверенно подбегали к мячу. Не, ну это эмоции, это никакой тут, это я не понимаю такое. Можно неуверенно подбежать и, ну так, неправильно, я считаю, абсолютно постановка вопроса. Марадона не забивал, Платини не забивал. Что они, неуверенно подходили к мячу? Уверенно подходили, это пенальти. Это сегодня, к сожалению, еще раз говорю, тем более Жаворонков вот один из тех игроков, который исполняет пенальти. Ну, так сложилось. Он-то как раз очень грамотно пробил вратаря. Вратарь-то улетел в другой угол, не попал в ворота просто. Ну, бил верхом. Я не хотел бы обсуждать пенальти, это, наверное, не та тема. Я думаю, самое главное, надо еще раз отметить наших всех футболистов, потому что многие, наверное, в таком матче участвовать 120 минут, это уже достижение для многих, кто играл на поле. Ну, еще раз говорю, мы сегодня на равных боремся с лидером чемпионата, не имея, так скажем, 3 основных игроков. Вот это, наверное, самое главное. Это огромный плюс для команды.
следующем сезоне увидим вас и игроков? Я думаю, Команде. меня вы не увидите. Этот разговор у нас был. Сегодня, так скажем, мы на данный момент я уезжаю домой, а то, что касается футболистов, это вопрос к руководителям клуба. За себя я могу ответить, а по себе могу сказать, что я возвращаюсь в Латвию, а дальше я не знаю, где я буду работать еще.